Вот, короче, мы выбирали. Вот. Рожи у них у всех одинаковые. Мы не так и не поняли, где что крючком. И, короче, оба оказались без икры. Соответственно, оба, значит, мужского пола. Ну да и ладно, черт с ним. Для засолки, наоборот, пишут, для засолки, что лучше. наоборот, пишут, что лучше. Самцы. Да, ну, хорошенькие, свеженькие. Сейчас будем солить. А икру мы купим здесь в группах. Все, спасибо вам.